Пока все внимание россиян отвлечено на Трампа и переговоры с ним Путина, Российская Госдума принимает закон, еще более ущемляющий права жителей национальных республик. Закон направлен на прямую насильственную русификацию и даже называется, соответственно, «Закон о защите русского языка». Согласно проекту закона, все таблички, указатели и вывески должны быть на русском языке. А в национальных республиках, где используются государственные языки республик, все должно быть переведено на русский, причем, что называется, один в один. Инициаторами законопроекта стали депутаты-единороссы Максим Топилин, Александр Хинштейн и другие во главе с нынешней советницей президента Еленой Ямпольской. В республике Саха единственный, кто обратил внимание на новый закон, был председатель общественной организации «Саха-Конгресс» Иван Шамаев. На прошлой неделе он обратился к руководству России с просьбой остановить разработку законопроекта о языках народов Российской Федерации. Шамаев отметил, что новый законопроект ущемляет права народов на изучение родного языка. Вот выдержка из его обращения. Одним из принципов законопроекта прописана особая роль русского языка, являющегося родным языком для всех граждан России, что не соответствует реальной языковой ситуации. Более того, этноязыковая самоидентификация народов России в последние годы показывает стабильность и даже повышение у коренных малочисленных народов Севера. Также в проекте закона отсутствуют важные концепты: двуязычие, многоязычие, развитие двуязычия, родной язык, развитие родного языка, составляющий ценностную основу современной языковой ситуации в едином российском коммуникативном пространстве. Давайте признаем, что русский язык никогда не был под угрозой в России. Он всегда доминировал в государственном управлении, образовании, СМИ и общественной жизни. Возникает вопрос, от кого или от чего русские собрались защищать свой язык? Зачем они продвигают такие законопроекты? Во-первых, их цель – это политический контроль и еще большая централизация власти. Чем меньше наши национальные языки используются в образовании и госуправлении, тем сильнее контроль федерального центра. И наоборот, чем сильнее федеральная власть не будет понимать нерусские народы, тем меньше сможет их контролировать. Это видно на примере, когда лидер Казахстана Касым-Жомарт Токаев заговорил с российской делегацией на казахском языке. Во-вторых, это реакция на рост национального самосознания. В последние годы, особенно после начала войны с Украиной, власть активно продвигает идею единства наций, патриотизма и традиционных ценностей. Усиление русского языка вписывается в эту стратегию как элемент общей государственной идеологии. И несмотря на это, в некоторых республиках наблюдается возрождение национальных языков и культур. А эта власть может воспринимать как потенциальную угрозу сепаратизма и стремится заранее подавить подобные тенденции. Например, принятием закона о защите русского языка. Это не первая попытка российских властей принудительно русифицировать нерусские народы, предпринятая в последние годы. Например, в законе об образовании, принятом в 2017 году, буквально жирным шрифтом было прописано, что нерусские языки должны изучаться в школах добровольно, а не обязательно. Обязательным к изучению является лишь русский язык. Итоги этой языковой реформы в кавычках мы видим уже сейчас. Наши дети, даже в отдаленных улусах, где большинство населения представлено этническими саха, перестают говорить и писать на родном языке. В 2020 году в Конституции России появилось положение, согласно которому русский язык стал языком государствообразующего народа. То есть власть открыто признала нерусские языки неважными, второсортными. Признала такими нерусские языки, а значит и нас, их носителей.